Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня с вами Влад Колов. Сегодня будем показывать приколы с пылесосом. Начинаем. Первое. Да я. Стой. Сними меня, Вик. Сними меня. А еще вот так. Ничего себе! Это мы включили на минимум. Вот. Грибочек? Грибочек на большой ножке. Да. Так прикольно, холодно и щекотно. Попробуй. Давай. Именно вот так. Не весь. Моя бабочка. Микробы, уходите. Включи на среднюю. Ты чё? Это средняя. Больше? Да, я покажу фокус с волосами. Я сама. Вик, пожалуйста. Это мне. Тебе Что покажи. Тебе. Вот сюда подставь. Тебе. Что-нибудь. Тебе. Вика. Чё? Пять. Пять. Сюда. Не сюда. Да я тебе так сделаю. Нет. Да это щекотно. Нет. Это реально. Это... Да давай, это прикольно. И на пятку прикольно, смотри. На пятку. На пятку. Сюда. А вот сюда. Вот именно.